Предтечей рэпа в отечественной поэтической традиции, конечно же, был Владимир Маяковский. Вот послушайте из его поэмы «Хорошо», написанной к десятилетию Октябрьской революции. Царя, дворец построил, расстрелили. Цари рождались, жили, старели. Дворец не думал о вертлявом постреле. Не гадал, что кровать царицам веренной. Разбили только присяжные поверенные. Порт Орлов от власти одеял и кружится. Голова присяжного поверенного кружится. Ну чем не рэп, не круто ли? Горчали две огромных тени от ветра и пуль скоростей. Да пулеметы, будто хрустенья, ломая на скоростей. Образы Маяковского, рифмы и ритм на зависть современным рэперам.